Сейчас будет песня, тоже написанная в старые годы, но до сих пор актуальная. Мы сочиняли песни, помогал нам Алексей Попов, и мы писали свою музыку на даче Сергеляха. Алексей Попов сидит за пультом. Алексей Попов сидит за пультом. Неизменный звукорежиссер. Да. Песня называется «Белое море». Первые чувства, первые мысли — это надолго, если мы улетели в дальние страны и не вернулись вместе. Первые взмахи, первые крылья — все понапрасну, если один из нас не хотел лететь, а упали мы вместе в белое море цветной земли. Мы хотели плыть, но не смогли. Белое море печальных снов, и не собрать нам тех цветов. Мысли о вере — это неплохо, если ты все отдал для тех, кто в черном и не умеет петь песни. Первое солнце встало над нами — это прощение, если ты, позабыв вечную гордость, мне улыбнулась, если белое море цветной земли. Мы хотели плыть, но не смогли. Белое море печальных снов, и не собрать нам всех цветов. Хотели плыть, но не смогли. Белое море печальных снов, и не собрать нам тех цветов. Спасибо. Сердце.